Жил-был старик. У него было 3 сына. 2 умных, а 3 дурачок Емеля. Те братья работают, а Емеля целый день лежит на печке. Знать ничего не хочет. Как-то раз братья уехали на базар, а бабы-невестки давай посылать его. Сходи, Емеля, за водой. А он им с печки. Неохота. Сходи, Емеля, а то братья с базара воротятся, гостинцев тебе не привезут. Ну ладно, слез Емеля с печки, обулся, оделся, взял ведра да топор и пошел на речку. Прорубил лед, зачерпнул ведра и поставил их, а сам смотрит в прорубь. И увидел Емеля в проруби щуку. Изловчился и ухватил щуку в руку. Вот уха будет сладка! Вдруг щука говорит ему человечьим голосом. Емелюшка, отпусти меня в воду, я тебе пригожусь. А Емеля смеется. На что ты мне пригодишься? Нет, понесу тебя домой, велю невесткам уху сварить, будет уха сладка. Щука взмолилась опять. Емеля, Емелюшка, отпусти меня в воду, я тебе сделаю все, что не пожелаешь. Ладно, только покажи сначала, что не обманываешь меня, тогда отпущу. Щука его спрашивает. Емеля, Емеля, скажи, чего ты сейчас хочешь? Хочу, чтобы ведра сами пошли домой, и вода бы не расплескалась. Щука ему говорит. Запомни мои слова. Когда что тебе захочется, скажи только. По щучьему велению, по моему хотению. И Емеля говорит, по щучьему велению, по моему хотению, ступайте, ведра, сами домой. Только сказал, ведра сами пошли в гору. Емеля пустил щуку в прорубь, а сам пошел за ведрами. И тут ведра по деревне, народ дивится, а Емеля идет сзади, посмеивается. Зашли ведра в избу и сами стали на лавку, а Емеля полез на печь. Прошло много ли, мало ли времени, невестки говорят ему. Емеля, что ты лежишь? Пошел бы, дров нарубил. Неохота. Не нарубишь дров, братья с базара воротятся, гостинцев тебе не привезут. Емеле неохота слезать с печи. Вспомнил он про щуку и потихоньку говорит. По щучьему веленью, по моему хотенью, поди топор накали дров, а дрова сами в избу ступайте и в печь кладитесь. Топор тут же выскочил из-под лавки и на двор, и давай дрова колоть. А дрова сами в избу идут и в печь лезут. Много ли, мало ли времени прошло, невестки опять говорят. Емеля, дров у нас больше нет, съезди в лес, наруби. А он им с печки. Да вы-то на что? Как мы на что? Разве наше дело в лес за дровами ездить? Мне неохота. Ну, тогда не будет тебе подарков. Делать нечего. Слез Емеля с печи, обулся, оделся, взял веревку и топор, вышел во двор и сел в сани. «Бабы, отворяйте ворота!» Невестки ему говорят. «Что ж ты, дурень, сел в сани, а лошадь не запряг?»
Не надо мне лошади!» Невестки отворили ворота, а Емеля говорит потихоньку: «По щучьему велению, по моему хотению, ступайте, сани, в лес!» Сани сами и поехали в ворота. Да так быстро на лошади не догнать. А в лес-то пришлось ехать через город. И тут он много народу помял, подавил. Народ кричит: «Держи его, лови его!» А он, знай, сами погоняет. Приехал в лес. «По щучьему веленью, по моему хотенью, топор наруби дровишек по суше, а вы, дровишки, сами валитесь в сани, сами вяжитесь». Топор начал рубить, колоть сухие дрова, а дровишки сами в сани валятся и веревкой вяжутся. Потом Емеля велел топору вырубить себе дубинку, такую, чтобы на силу поднять. Сел на воз. «По щучьему веленью, по моему хотенью, поезжайте, сани, домой!» Сани помчались домой. Опять проезжает Емеля по тому городу, где давеча помял, подавил много народу. А там его уж дожидаются. Ухватили Емелю и тащат с возу, ругают и бьют. Видит он, что плохо дело, и потихоньку говорит: «По щучьему велению, по моему хотенью, ну-ка, дубинка, обломай им бока!» Дубинка выскочила и давай колотить. Народ кинулся прочь, а Емеля приехал домой и залез на печь. Долго ли, коротко ли, услышал царь об Емелиных проделках и посылает за ним офицера найти его и привести во дворец. Приезжает офицер в ту деревню, входит в ту избу, где Емеля живет, и спрашивает: «Ты, дурак Емеля?» А он с печки: «А тебе на что? Одевайся скорее, я повезу тебя к царю». «А мне неохота!» Рассердился офицер и ударил его по щеке. А Емеля говорит потихоньку: «По щучьему веленью, по моему хотенью, дубинка, обломай ему бока». Тут дубинка выскочила и давай колотить офицера. На силу он ноги унес. Царь удивился, что его офицер не мог справиться с Емелей, и посылает своего самого большого вельможу: «Привези ко мне во дворец дурака Емелю, а то голову с плеч сниму». Накупил большой вельможа изюму, черносливу, пряников, приехал в ту деревню, вошел в ту избу и стал спрашивать у невесток, что любит Емеля. «Наш Емеля любит, когда его ласково попросят, да красный кафтан посулят, тогда он все сделает, что не попросишь». Большой вельможа дал Емеле изюму, черносливу, пряников и говорит: «Емеля, Емеля, что лежишь на печи? Поедем к царю». «Мне и тут тепло», — отвечает Емеля. «Емеля, Емеля, у царя тебя будут хорошо кормить, поить. Пожалуйста, поедем». «А мне неохота». «Емеля, Емеля, царь тебе красный кафтан подарит, шапку и сапоги». Емеля подумал. «Ну ладно, ступай ты вперед, а я за тобой вслед буду». Уехал вельможа, а Емеля полежал еще и говорит: «По щучьему веленью, по моему хотенью, ну-ка, печь, поезжай к царю».
тут в избе углы затрещали, крыша зашаталась, стена вылетела, и печь сама пошла по улице, по дороге прямо к царю. Царь глядит в окно, дивится. Это что за чудо? Большой вельможа ему отвечает: а это Емеля на печи к тебе едет. Вышел царь на крыльцо. Что-то, Емеля, на тебя много жалоб, ты много народу подавил. А зачем они под сани лезли? В это время в окно на него глядела царская дочь, Марья царевна. Емеля увидал ее в окошке и говорит потихоньку: по щучьему велению, по моему хотению, пускай царская дочь меня полюбит. И сказал еще: ступай, печь, домой. Печь повернулась и пошла домой, зашла в избу и стала на прежнее место. Емеля опять лежит, полеживает. А у царя во дворце крик да слезы. Марья царевна по Емеле скучает, не может жить без него, просит отца, чтобы выдал он ее за Емелю замуж. Тут царь забедовал, затужил и говорит опять большому вельможе: ступай, приведи ко мне Емелю живого или мертвого, а то голову с плеч сниму. Накупил большой вельможа вин сладких да разных закусок, поехал в ту деревню, вошел в ту избу и начал Емелю потчевать. Емеля напился, наелся, захмелел и лег спать, а вельможа положил его в повозку и повез к царю. Царь тотчас велел прикатить большую бочку с железными обручами. В нее посадили Емелю и Марью царевну, засмолили и бочку в море бросили. Долго ли, коротко ли, проснулся Емеля, видит темно, тесно. Где же это я? А ему отвечают: скучно и тошно, Емелюшка. Нас в бочку засмолили, бросили в синее море. А ты кто? Я Марья царевна. Емеля говорит: по щучьему велению, по моему хотенью, ветры буйные, выкатите бочку на сухой берег, на желтый песок. Ветры буйные подули, море взволновалось, бочку выкинуло на сухой берег, на желтый песок. Емеля и Марья царевна вышли из нее. Емелюшка, а где же мы будем жить? Построй какую-нибудь избушку. А мне неохота. Тут она стала его еще пуще просить. Он и говорит: по щучьему веленью, по моему хотенью, выстройся каменный дворец с золотой крышей. Только он сказал, появился каменный дворец с золотой крышей, кругом зеленый сад, цветы, цветут и птицы поют. Марья царевна с Емелей вошли во дворец, сели у окошечка. Емелюшка, а нельзя тебя красавчиком сделать? Тут Емеля недолго думал. По щучьему веленью, по моему хотенью, стать мне добрым молодцем, писаным красавцем. И стал Емеля таким, что ни в сказке сказать, ни пером описать. А в ту пору царь ехал на охоту и видит,
стоит дворец, где раньше ничего не было. Это что за невежа без моего дозволения на моей земле дворец поставил? И послал узнать царь, кто такие. Послы побежали, стали под окошком, спрашивают. А Емеля им отвечает: просите царя ко мне в гости, я сам ему скажу. Царь приехал к нему в гости. Емеля его встречает, ведет во дворец, сажает за стол. Начинают они пировать. Царь ест, пьет и не надивится. Кто же ты такой, добрый молодец? А Емеля ему отвечает: а помнишь дурачка Емелю, как приезжал к тебе на печи, а ты велел его со своей дочерью в бочку засмолить, в море бросить? Так вот, я тот самый Емеля. Захочу, все твое царство пожгу и разорю. Царь сильно испугался, стал прощения просить. Женись на моей дочери, Емелюшка, бери мое царство, только не губи меня. Тут устроили пир на весь мир. Емеля женился на Марье царевне и стал править царством. Стали они жить-поживать, да добра наживать.